Привет всем, кто смотрит меня сегодня. Сегодня 18 марта 2016 года, пятница. И вот я снова нашел возможность выбраться в лес. Не один сегодня еду, со мной два товарища моих. Это Рэм, это Фил. Они сегодня составят мне компанию. И идея такая, что я очень хотел этой зимой попробовать заночевать в лесу с костром под названием Надья. Но не сложилось, почему-то не выбрался. Я очень горевал, потому что зима-то закончилась, уже март на дворе, уже все тает, и не успел. И тут вдруг прогноз погоды сказал, что будет холодно. Я решил, что этот шанс надо использовать, что зима дала мне шанс еще один. И сегодня ночью, сейчас где-то -2, но к ночи обещают похолодание до -10. То, что надо, чтобы ночевать с Надьей. И сейчас я еду в лес, туда, где все это будет происходить, для того, чтобы немножечко осмотреться заранее, подготовить бревна для Надьи, подготовить это место, где мы будем ночевать. Вечером собаки со мной поехать не смогут, они будут на работе, на боевом дежурстве на своем, охранять будут. А сейчас, пока вот у них сегодня выходной, они, значит, со мной едут в лес. Первое, что хочется сделать, когда попадаешь в такие условия, отложить суету. Потому что суета в современном мире — это реально бич просто. Когда ты все время не успеваешь, везде, где бы ты ни был, ты что-то не успеваешь. Тебя все время где-то ждут. Как бы ты ни торопился, ты обязательно пропустишь что-то. А здесь нет такого. Когда здесь оказываешься, чувствуешь, что вокруг тебя ничто никуда не спешит, и жизнь просто идет. И ты можешь отпустить всю суету и стать частью этого неспешного такого потока жизни. Такой, какая она есть. Это очень классно. Именно за это я люблю ходить в лес и бывать на природе. Эти ребята точно умеют расслабляться. Итак, сейчас мы примерно определились с местом, где будем ночевать сегодня. Надо сейчас найти дрова. То есть нам нужна сухая сосна, которую мы пустим на Надью. И для того, чтобы ее свалить, у меня есть лучковая пила. Я думаю, что никто не будет спорить, что, наверное, после бензопилы в лесу это самый эффективный инструмент. В поисках подходящего дерева для Надьи я, кажется, нашел идеал. На самом деле деревьев-то много, сухих, которые можно спилить, не нарушая закона, так скажем, и даже помогая лесу. Но они либо очень тонкие, либо настолько толстые, что без бензопилы я буду до вечера с ними колупаться, и одному мне потом просто эти бревна не перенести никуда. Вот здесь я увидел ствол сосны, я так понимаю. И он просто идеален. Он как раз то, что надо по толщине. Я смогу его свалить так, что он никуда не упрется, не упадет. Меня не придавит, и он стоит на пустом месте. В общем, супер. Дерево упало ровно туда, куда я хотел. После него остался такой пенек. Ну и кто не видел, может быть, суть в том, что нижний спил и верхний не дают ему за счет вот этого перепада высот упасть в произвольном направлении. Получается, что дерево падает строго в плоскости вот этого вот среза. Ну что мы и видим, то есть оно упало идеально вот в этом направлении. Чик. И все. Контролируемо, безопасно, удобно.
Но вы знаете, я не могу сказать, что это прям капец как легко. Приходится поднапрячься и попотеть, чтобы подготовить надью. Ну, все. Немножечко попробовал я покорячить эти бревна до того места, где я думал будем ночевать. Понял, что нафиг оно надо. Что-то далеко, тяжело, спину рвать не хочу. И я подумал, почему бы нет, здесь тоже неплохое место. В окружении елочек, красиво, сосны, елки, снег. Здесь и заночуем. Сейчас мне нужно найти растопку. Сразу тоже заранее ее заготовить. В качестве растопки вот эти вот веточки возьму, которые прям вообще сухие. Очень сухие. Наберу их побольше. Сложу. Рэм, это не для тебя веточки. Он хочет поиграть, ну ты мой хороший. Ну возьми одну, ладно. Рэм, отстань. Дурачина. На, на. Прикольно, что даже зимой в лесу есть такие настолько сухие ветки, что они прям хрустят. Вот это будет наша растопка, сейчас ее только много надо. Ну, подготовить надью не такое уж простое дело на самом деле оказалось. Физически утомительно, если в руках нет бензопилы, а только лучковая. Какие ощущения после нескольких часов подготовки к надье? Устал. Реально устал, и конский просто аппетит. И при этом полный релакс психики. Это так круто на самом деле. Камера запотела, простите. Очень-очень классные ощущения, потому что это как перезагрузка такая происходит, эмоциональная. Ты переходишь к каким-то базовым потребностям. Отдых, еда. Это вот начинает тебя беспокоить, а все остальные беспокойства вообще непонятно куда уходят. Это очень круто. Ну и вот что у нас тут получилось, видите, я уже показывал. Для надьи все готово, дрова есть. Поэтому сегодня где-то в 9 вечера мы будем здесь с едой, ковриками. На всякий случай возьму теплый спальник, вдруг с надеюсь что-то не заладится. И будет ночевка, поэтому продолжение следует. Ну вот мы пришли к нашему месту, время уже 10 часов. И вот наша, как мы думаем, надья. Не знаем, что из этого получится, но мы попробуем. В итоге получается у нас вот что. Два бревна, на которых накидана куча хвороста, который мы сейчас подожгем и положим сверху третье. Ну вот, мы засекли время, процесс пошел. Вот так горят наши еловые веточки, которые очень сухие. И надья реально полыхает. Но сейчас, я думаю, они прогорят и должны по логике появиться угли, которые просто будут уже давать жар. Пока мы все это делали на таких вот подставках, чтобы там был приток воздуха, посмотрим, что получится дальше. Пока выглядит прикольно так. Надья работает. Не работает, но скоро заработает. Вот так примерно выглядит наша надья где-то через полчаса после того, как мы начали ее запаливать. Почти по всей длине равномерно горит. Но пламя что-то такое сильное. Я, честно говоря, ожидал, что оно будет меньше. Может быть, оно со временем убавится. Такая вот штука из 3 бревен греет. И у нас уже пропал страх, что мы умрем этой ночью. Скорее всего, мы будем жить. Если что-то еще страшное не приключится. Вот так она выглядит. Очень круто. Вот он огромный плюс надьи из 3 бревен, о котором я слышал в интернете, что на ней можно готовить.
на двухбревенный так не сделаешь, а тут, видите, оп, сдвинули бревнышко, оп, чайничек стоит и просто как на плите. Смотрите, какой там жар фигачит. Сейчас он за несколько минут закипит у нас. А потом сосисочки здесь же пожарим, а потом и спать рядом ляжем. Так что Надья — это наше все. Кормилица наша и поилица и все. Очень классно. Вот такая тема получилась. Наша кровать из еловых веток. Только единственное, что я побаиваюсь, как бы не вышло такого небольшого акта самосожжения. Искорка отсюда чик сюда. И нам станет так тепло ночью, что мы офигеем просто. Но я надеюсь, все обойдется, мы что-нибудь придумаем. Прошло примерно 1,5 часа, как мы ее зажгли. Тут были у нас некоторые трудности. Но в итоге мы вот добились, чтобы она лежала ровно, горела ровно. Прям то, что надо. И организовали здесь такое вот место спальное. Типа это пленка-экран. Не знаю, насколько он эффективен, но может с того бока хотя бы дуть не будет. Тут лапник лежит. И вот из всех плюсов Надьи из 3 бревен вот минус есть. Видите, как мы чуть-чуть ее сдвинули, и под ней очень сильно протаял снег. Это говорит о том, что тепло идет не только в бока, но еще и вниз. Надьи из 2 бревен такого нет. Ну вот, нашей Надье уже 2 часа. И мы собираемся ложиться спать. Еще одна крутая вещь. Вот поставил ботиночки в метре от Надьи, и они очень хорошо греются. Точно так же вот я сейчас ножки погрею перед сном. О, пар пошел. Второе. О, задымились. А вот наше место спальное. Сейчас я его со стороны покажу. Лапник, на нем коврики. Там даже вот типа подушечки. В общем, как дома. Очень классно. И вот в этом промежутке между костром и пленкой очень тепло, поэтому я даже не знаю, нужен ли спальник. Положу его рядом, если ночью будет холодно, достану, но пока не буду. Мы уже ложимся спать. Выглядит это будет вот так. Один уже залег. А там вот у стеночки я лягу. Надья горит и не думает тухнуть. Мы очень довольны ей. Так что посмотрим, что останется к утру. И потом с утра мы расскажем свои впечатления, каково это было спать рядом с Надьей. Сегодня, когда я смотрю в потолок перед сном, я вижу вот такую картину. Идет снег, огромная ель возвышается над головой. Я не знаю, сколько она высотой, но метров 20 точно есть. И что интересно, одновременно идет снег и видно звезды немного. Над нами вот как раз большая медведица, к сожалению, вам ее не увидеть. Фотоаппарат не передает. Но снег, я думаю, видно. И просто нереальное ощущение, у меня никогда такого не было. Зимой в лесу, под открытым небом, на тебя падает снег, но тебе при этом тепло и уютно. Потому что есть вот такой костер, которому еще долго гореть, который, надеюсь, не погаснет, пока мы спим. И надеюсь, что мы проснемся. Сейчас примерно, будем округлять до минус 10. Да. И мне не холодно, мне даже жарко. Я вот лег, я лег в спальничек, потому что так комфортней. Но я снял с себя теплую одежду, просто лег в тоненьком. И это очень уютно, очень комфортно и очень круто. Кто еще не пробовал спать с Надьей, советую. Тоже раздеваться. Только не полностью. В трусах залечь. Так что вот. Сейчас будет крепкий и здоровый сон на природе с чистым воздухом под елками. Доброе утро, друзья. Мы выжили. Время утра. Сколько? 6, примерно 6 утра. И с нами все нормально. Костер.
еще горит. И я реально поспал. Не скажу, что выспался, но поспал. И сейчас я немножечко приду в чувство и расскажу вам подробнее, что и как с костром произошло. Потому что у нас тут ночью были пляски вокруг костра. Но в целом все нормально, и он грел. Это самое главное. Сейчас я расскажу вам подробнее. Как я обещал, я хочу рассказать в 2 словах, как прошла наша ночь с Надьей. Во-первых, она прошла, и мы выжили, и мы спали. Хоть недолго, но это в лесу зимой. И сейчас мы проснулись, и по ощущениям на улице минус 10, не меньше. Вдалеке от костра очень холодно, но костер рядом с нами, он нас реально спас. И хотя ночью пришлось немножечко с ним тут помучиться, все равно мы выспались более-менее. Ночью произошло следующее. Верхнее бревно стало очень тонким, провалилось между 2 нижними. Нам пришлось встать, взять новое бревно, положить его сверху. Плюс еще нам было то очень жарко, то очень холодно, и мы все двигали костер то ближе, то дальше. Но это просто от неопытности, потому что не знаем, как точно надо. Вот эта вот стена из пленки, которая там стояла, она очень хорошо помогла, что более-менее равномерная температура была. Но я спал у стенки, дальше от костра. И поэтому хорошо, что я сразу лег в спальник, потому что он как бы сгладил все эти моменты с перепадами температур. И я не особо-то и замерз, и не было жарко, очень хорошо. Но вот сейчас костер представляет из себя вот такое зрелище. И сейчас прошло... так, сейчас скажу. Сейчас прошло 7 часов где-то с момента, как мы его зажгли. То есть надо понять, конечно, одну вещь, что ночевка в лесу зимой это не то же самое, что дома в кроватке у себя. И это не способ отлично выспаться на выходных. Это способ просто не умереть от холода и немножко поддержать свой организм, чтобы дальше что-то делать. И, в общем-то, костер Надья в этом очень помогает. Но обязательно за ним надо следить. Скорее всего, вам придется что-нибудь там с ним шевелить его, заботиться о нем. Но надо же о ком-то заботиться в этой жизни. Поэтому спасибо всем, кто смотрел. Надеюсь, было интересно. Нам самим было очень интересно. И скажу вам честно, очень понравилось. Сегодня отличный день, отличная погода. Солнечный день будет. Сейчас вот пойдем отсюда в сторону дома. И будем, когда доберемся, не знаю когда, но мы будем сейчас спать дальше. Уже без Надьи под одеялком. А так, всем спасибо и до новых встреч. И если не жалко, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем пока.